we can start talking, we can at least do an introduction on the purity and the unity of the church. Мы с вами переходим к теме чистота и единство церкви, и как минимум мы можем сказать некоторые вводные замечания. Have you had a chance to read this chapter? Вы эту главу из учебника Грудема прочитали? Чистота и единство церкви. Это 44 глава в учебнике Грудема. Do you want me to get... Yes, please, hand those out. Okay, as we talk about the idea of purity and unity of the church, Grudem asks two questions. What makes the church more or less pleasing to God? Грудем задает следующие вопросы. Что делает церковь угодной Богу? And what kind of churches should we cooperate with or join? И с какими церквами нам следует сотрудничать или объединяться? Now understand here, he is saying unity, purity and unity, not purity or unity. Здесь необходимо обратить внимание на следующий факт. Грудем подчеркивает чистота и единство, а не чистота или единство. Okay, why is there a difference there? Почему в этих двух формулировках есть разница? What if a church considers themselves to be only pure? Что если церковь считает себя исключительно чистой? What is the danger there? Какую опасность это в себе таит? Individuality. Separates itself. Yes. The church all of a sudden decides that it is the purest church, and other churches are not as pure as them. Церковь начинает полагать, что это самая чистая церковь, и другие церкви не такие чистые, как она. If you have purity without unity, then you forget. Если мы говорим о чистоте без единства, тогда мы забываем, that we are part of the body of Christ. Что мы являемся частью тела Христова. We may be individual churches, visible, but we are still the true church in the sense of being united with Christ. Мы можем быть отдельно существующие поместные церкви, но при этом, при всем, мы как истинные церкви составляем тело Христова. Now, what's wrong if a church has unity without purity? А что, если в церковь присутствует единство без чистоты? Какую опасность в себе это таит? Heresies. Yes. Это клуб по интересам. Absolutely. Absolutely. Can a group of people be united under the wrong banner or under the wrong motives or thinking? Можно ли объединяться какими-то неправильными целями или неправильными задачами? It can. Конечно. It can. Can you think of any examples of that kind of a church? Можете привести примеры подобных церквей, в которых существует единство? Do you have any experience with that? Определенные цели, определенные задачи, но при этом отсутствует чистота. У вас опыт подобный есть? Jehovah's Witnesses. Well, that's the extreme. That's going to an extreme. But I'm talking about a Protestant church. Сейчас мы ведем речь о протестантской церкви какой-либо. We won't go to the extreme of a cult. Ну, мы не будем впадать в крайности и рассматривать культы. No? Okay. Here we go. The very first church where I did my term as an associate pastor. Самая первая церковь, в которой я нес служение в качестве associate pastor would be. Associate pastor would be the second or third pastor. Yeah. Помощника старшего пресвитера. This church was a very sweet, nice church. Это была такая милая, привлекательная, прекрасная церковь. People loved coming there. They thought that the senior pastor was just this great big cuddly grandfather. Людям нравилось туда приходить, людям нравилось там находиться, потому что они считали, что старший пресвитер там такой большой, мягкий, добрый папа. And their favorite hymn to sing every or Christian song to sing every Sunday was what is the
I'm so glad I am part of the family of God. That's an old hymn. Did he sing that or the whole church? No, the whole church. И вся церковь по утрам воскресенья очень любила петь такой гимн. Я так рад, что я являюсь частью part of the family, семьи yeah. Божией. It was a very, very warm time. В общем, все проводили время в таком теплом общении. But the problem was. Но в этой церкви была проблема, и заключалась она в следующем. Nobody had any roots in their faith. А никто не был укоренен в вере. Okay. And what was the result? И что получилось в итоге? People, including the pastor. Люди, включая самого пастора. Married, divorced, and remarried. Женились, разводились и снова вступали в брак. The pastor himself divorced his wife, married another woman. Да и сам пастор оставил жену, женился на другой женщине. So he could not criticize anybody if they divorced and remarried. Следовательно, он не мог критиковать никого и высказывать своих претензий никому, кто оставлял свою семью и вступал в повторный брак. And he would always justify it by saying, "Oh well, we must love." А и он каждый раз оправдывал такие действия словами: "Но мы должны любить." We cannot judge. И не должны судить. Okay. But the question is purity. Но здесь возникает вопрос о чистоте. Now, the term purity in this sense goes beyond just mere holiness. И термин «чистота» здесь подразумевает не просто святость. Open your books to, if you have them. Если у вас есть учебник Грудема, давайте его откроем. And Grudem has a very nice description of what he calls signs of a more pure church. На странице 987. So for now, Grudem admits this is not an exhaustive list. This is not a complete list. Грудем сам признает, что этот перечень отнюдь не исчерпывающий. Maybe you can think of more. Вы, возможно, додумаете какие-то иные факторы, которые определяют большую чистоту церкви. But for him, this is his list of what signs would indicate that the church is more pure. Но вот сам Грудем выделил вот эти признаки, которые определяют более чистую церковь. Okay. Now, as with everything else we've been talking about, we want to really avoid the word purest. Okay? We have more pure and we have less pure. Okay. Как и во всем остальном, о чем мы с вами говорили в рамках этого курса, мы будем избегать слова «самый чистый». Поэтому здесь дается формулировки «более чистый» или «менее чистый». Because if we begin calling ourselves the most pure, мы начинаем называть себя «самая чистая церковь», we run the risk of becoming very arrogant. Возникает опасность того, что мы ставим высокомерными. Because even in this list, you will be varying degrees of how pure or impure the church functions. Но даже в этом перечне вы увидите, что по определенным признакам церковь является более чистой или менее чистой. Okay, the first sign he has here of a pure church is biblical doctrine. Первое, что перечисляет Грудем, это библейское учение или верная проповедь слова. Okay, hang on a second, let me just find Titus chapter 1. Титу, первая глава. Okay. If you have your Bibles, turn with me, please. Итак, послание к Титу, первая глава. Откройте, пожалуйста, у себя в Библиях. Between verses 5 and 9, you have a very short list of the qualification of the elders. Со стихов в стихах с 5 по 9 у нас даются характеристики пресвитера. Okay, but in verse 9 he says this. Но в 9 стихе апостол пишет следующее. Read, please. Держащийся истинного слова согласно с учением, чтобы он был силен и наставлять в здравом учении и противящихся обличать. Okay, what's the word in there for sound doctrine? Здравое учение. Okay. See? One of the signs of a purer church is that they have sound biblical doctrine.
Итак, первый признак здравой, более чистой церкви – это здравое учение. Now, what would be an example? Can you think of a scripture that would talk about unsound doctrine? Можете ли вы вспомнить какой-то стих из Библии, в котором говорится о нездравом учении? Вчера мы читали. Read it yesterday. And what was that? А что мы вчера читали? Внимать учение Бесовским. About false teachings. False teachings. Okay, turn to 1 Timothy. 1 Тимофею. 4. 4 глава. Do you want me to read it? And look at how strong he calls these false teachings. И обратите внимание, какие сильные термины он применяет для описания вот этих лжеучений. Read 1 through 5. Дух же ясно говорит, что в последние времена отступят некоторые от веры, внимая духом обольстителям и учением бесовским, через лицемерие лжесловесников, сожженных в совести своей, запрещающих вступать в брак, употреблять в пищу то, что Бог сотворил, дабы верные, познавшие истину, вкушали с благодарением. Ибо всякое творение Божие хорошо и ничего не предосудительно, если принимается с благодарением, потому что освящается Словом Божиим и молитвою. So in the church, what Paul is saying is that there should be sound doctrine, but be warned that there are going to be people who practice and advocate wrong and unsound doctrine. Апостол Павел говорит о том, что в церкви должно быть здравое учение, но при этом необходимо помнить, что вполне возможно в церкви появится лжеучение, появятся те люди, которые будут обольщать собрание. And we are not victims of that. Мы с вами if we are students of His Word. Не являемся жертвами подобных действий злоумышленников, если мы пребываем в Слове, если мы изучаем Слово. I can say that we have a responsibility. Я даже могу сказать, что на нас лежит ответственность. To act when we see unsound doctrine. Принять какие-то меры, когда мы наблюдаем лжеучение, когда мы наблюдаем, что в церкви появилось нездоровое учение. Okay. Now, after we have this list down, or if at any time during the listing of these things there's something you want to discuss, please feel free to let me know. После того, как мы закончим обсуждение этого перечня, или даже в процессе обсуждения, если у вас возникнут какие-то вопросы или комментарии, пожалуйста, вы можете высказываться в любое время. Now, we've talked about biblical doctrine. Итак, мы с вами говорили о том, что одним из признаков более чистой церкви является библейское учение. The second is proper use or practices of the sacraments or ordinances. А второй признак – надлежащее исполнение таинств. Okay, now, immediately, we see that these two are quite fundamental for what makes the church the church. Мы с вами сразу наблюдаем, что и первое, и второе являются ключевыми факторами, которые определяют церковь как церковь. When we talked about the visible or the local church, когда мы говорим о видимой или поместной церкви, two of the things that we discussed that needed to be part of the visible church are the practices of the sacraments. Мы говорили, что важным является надлежащее исполнение таинств. And those two sacraments are what? И мы выделяли два основных таинства. Какие? Yes. Okay. So if you're ever in a church that does not practice these things. Так что если вы окажетесь в церкви, где эти таинства не отправляются, такой практики нет. There is a doubt. There should be a doubt in your mind as to whether or not the church is actual. У вас должно возникнуть сомнение, вообще попали ли вы в церковь. Now, do you know the Salvation Army? А вам известна такая организация, как Армия Спасения? And you do know that they do not practice baptism. И вы, наверное, знаете, что они не преподают крещение. And they don't practice communion. И причастие у них тоже отсутствует. And yet every Sunday they gather their people together. И вместе с тем каждое воскресенье они собираются вместе. And they have a sermon and they have singing. Говорят проповедь, прославляют Бога в музыке, в пении. But two of the most fundamental sacraments or ordinances of the church they do not have. Но при этом два основных таинства или установления в церкви у них отсутствуют. Now,
Are these not Christians? Можем ли мы сказать, что это не христиане? I wouldn't say that. Я бы так не стал утверждать. Are they a church? Но являются ли они церковью? I wouldn't say that. Я бы так не стал говорить. Okay. Христианский культ, да? Christian cult. No, they are definitely Christians, but they are not a church. Они определенно христиане, но при этом они не являются церковью. Okay. If they're Christians, are they baptized? Yeah. Well, there are a lot of questions, and let's not get bogged down with the Salvation Army, but there are a lot of questions about the Salvation Army. Мы сейчас не будем обсуждать армию спасения и все, что ее характеризует, потому что вопросов в связи с этой организацией возникает много. And we've just begun. And we went? We've just begun discussing. We just begun. Oh, well, let's keep it for later. Давайте оставим это на потом. Now the third is a very interesting, very interesting topic. А третий признак. The proper use of church discipline. Правильное применение церковной дисциплины. And this is a hot topic, friends. Это очень важная и животрепещущая тема. How do we use church discipline? Как надлежит использовать церковную дисциплину и применять церковную дисциплину? Когда нам следует ее применять? For what purpose do we use church discipline? С какой целью мы применяем церковную дисциплину? Amy? 1 Corinthians 5. Hang on a second. That church discipline is definitely taught by Paul. Павел говорит о церковной дисциплине. Open with me. Давайте to 1 Corinthians 5. Сейчас откроем 1 Коринфянам 5 главу. And somebody read 1 through 5. С 1 по 5 стих кто-нибудь прочтите вслух, пожалуйста. Есть верный слух, что у вас появилось блудодеяние. И притом такое блудодеяние, какого не слышно даже у язычников, что некто вместо жены имеет жену отца своего. И вы возгордились, вместо того, чтобы лучше плакать, дабы изъят был из среды вас, делавший такое дело. А я, отсутствуя телом, но присутствуя у вас духом, уже решил, как бы находясь у вас, сделавшего такое дело, в собрании вашем во имя Господа нашего Иисуса Христа, общий с моим духом, силою Господа нашего Иисуса Христа, предать сатане во измождение плоти, чтобы дух был спасен в день Господа нашего Иисуса Христа. Okay, we will get into a discussion on church discipline, but not here. Мы будем обсуждать с вами церковную дисциплину, но не сейчас. Okay, but it's very interesting to see here that you don't have one guilty party. Но здесь очень интересно отметить тот факт, что у нас нет какой-то виновной стороны. Okay, you have the guilty party of the man and the woman who are involved in this, and you have the church who by their silence are actually supporting this. Получается так, что блудодеяние или как подобный грех совершает мужчина и женщина, но при этом всем церковь ничего не говорит, умалчивает об этом факте, фактически тем самым поддерживает его. Okay. And Paul's declaration is harsh. И Павел очень строго говорит здесь. I've decided to deliver such a one to Satan for the destruction of his flesh. В собрании вашем во имя Господа нашего Иисуса Христа, общий с моим духом силою Господа нашего Иисуса Христа, предать сатане во измождение плоти. Okay. So church discipline. Church discipline is our third sign of a more healthy church. Итак, правильное применение церковной дисциплины — это третий признак более чистой церкви.
Fourth. Четвертый. True worship. Подлинное богослужение. Colossians 3:16-17. Somebody подлинное find it, please. Богослужение. Колоссянам 3 глава, 16-17. Mm-hmm. 16 глава, 17 стих. Колоссянам 3:16-17. Слово Христово да вселяется в вас обильно, со всякой премудростью. Научайте и вразумляйте друг друга псалмами, словословием и духовными песнями, во благодати воспевая в сердцах ваших Господу. И все, что вы делаете, словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца. I was at a small church in Hawaii. Я посещал небольшую церковь на Гавайях. Now, the song that they sang in their worship, и они там во время прославления пели гимн, it will have no meaning to you. Который, наверное, для вас не будет нести какого-то смысла. But for me, it was an offensive song. Но для меня эта песня была оскорбительной. This is supposed to be the worship period of their Sunday service. То есть подразумевалось, что это прославление во время воскресного богослужения. And in their hymn book, и вот там, в сборнике гимнов, was a song from Disneyland, была песня из Диснейленда, called It's a Small World After All, которая называется «А в общем-то мир тесен». And this was the hymn they chose to sing for that Sunday. Вот представляете, они сделали эту песню гимном и решили петь ее во время воскресного богослужения. It made no sense to me. Для меня это было просто бессмысленно. And at that point, I just didn't know what to do with myself. И тогда, когда они начали его петь, я просто не знал, как поступить и что делать. Sing psalms and hymns. Павел наставляет нас: пойте псалмы и гимны. Okay. Again, I cannot emphasize enough the importance of being able to lift up our hearts to God in worship through song. До сих пор я не могу вам передать, насколько высоко значение прославления Господа в песнях. Она там была большая церковь? No. Actually, the church itself had probably stood for over 50 years. Церковь сама существовала где-то на протяжении 50 лет. Нет, по количеству лет. The church was full. В смысле, на том богослужении церковь была полной. But there were probably over 150 people. Где-то более 150 человек присутствовало на служении. То есть ты бы не смог переключать. I was a guest. Я был тогда гостем там на служении. А то бы взял и запел великий Бог. So you are not able to oversee them. Right. Secondly, effective prayer. Далее, действенная молитва. Friends. Это следующий пункт, пятый. Пишите, пожалуйста, действенная или эффективная, кому как нравится. How many churches have we been to where every time the call is to pray and pray about specific subjects, specific needs, there are always a group of people who will always pray the same prayer that have no context within which you were doing, what you were doing in the church. В скольких церквях, дорогие друзья, мы с вами бывали, когда есть призыв молиться о чем-то конкретном, и молится группа людей, в общем-то, о чем-то абстрактном, о каких-то общих вещах, которые не имеют никакого отношения к контексту того, что происходит в церкви. I like it. But it's true, friends, it happens. Но ведь это происходит, и это так. And we need to be, if necessary, about the task of changing that mentality. Поэтому, если будет необходимость, нам нужно будет стараться изменить такой подход к молитве, такое восприятие молитвенного времени. I was asked to preach at a church. Меня однажды попросили проповедовать в церкви. And at the end of the sermon, I said, "Let's stand and pray." И в конце проповеди я призвал всех к молитве. And these people got up and they were ready to pray. Итак, люди встали и были готовы молиться. And I said, but let's not pray the way we usually pray.
Но тогда я сказала, давайте помолимся иначе, не так, как мы молимся всегда. Let's pray and give God glory. Давайте помолимся так, чтобы воздать славу Господу. Let's pray and just thank Him. Давайте помолимся и просто поблагодарим Бога. Nobody prayed. И знаете, никто не помолился. Because these people were accustomed to praying a certain way. Потому что эти люди были привычны к определенному типу молитвы. And I wanted to challenge them to pray and focus not on themselves, but on God. И я поставил для них очень трудную задачу в настоящий момент, когда я их призвал к молитве. Молиться не о себе, а молиться, воздавая только славу Богу. And they couldn't make the adjustment. И сосредоточиться только на нем. И сразу переключиться с себя на Бога они не смогли. Effective prayer. Not just prayer. Effective prayer. Итак, пятый пункт – это эффективная молитва, действенная молитва, а не просто молитва. Effective witness is the next. Далее шестой пункт. Эффективное свидетельство. Эффективное свидетельство. Но это у кого есть, у некоторых нет. У вас, Коля, два Грудема на столе. Взяли бы, поделились. Да, у нас никто не просит. Turn with me to Acts chapter 2. Деяния. Откройте, пожалуйста, книгу Деяний, вторая глава. And someone read 42 through 47. С 22 43 to 47. С 23 по 27 стих. Деяния 2, 23-27. Деяния 2, 23-27. Кто-нибудь вслух прочтите, кто уже нашел. Они постоянно пребывали в учении апостолов, в общении и преломлении хлеба в молитвах. Был же страх на всей душе, и много чудес и знамений совершалось через апостолов в Иерусалиме. Все? No, по 47-й. И все верующие были вместе, имели все общее, и продавали имение и всякую собственность, разделяли всем, смотря по нужде каждого. И каждый день единодушно пребывали в храме, и, преломляя по домам хлеб, принимали пищу, веселье, простоте сердца, хваляя Бога и находясь в любви у всего народа, Господь же ежедневно прилагал спасаемых к церкви. Okay, take a look at 47. Take a look. Давайте обратим внимание на 47 стих, говоря, здесь говорится, хваля Бога and having favor with all the people. И находясь в любви у всякого народа. Okay. This talks about those people, not only within the church, but those who were around the church, their neighbors. Здесь говорится не только о людях, которые принадлежали к церкви, но и о тех людях, которые находились вне церкви. The church, люди, которые их окружали, их соседи. The church had a good testimony amongst all people. Итак, у церкви было хорошее свидетельство среди внешних, среди людей, которые были вне церкви. This is what we need to nurture, friends. Вот над этим нам, друзья, следует работать. Because how many times have we come up against people who are not just hostile toward our faith, but actually afraid? Потому что сколько раз мы с вами встречали людей, которые, в общем-то, не враждебно настроены к нам и нашей вере, а боятся нас? Somehow we've given the wrong witness. Наверное, когда-то, в какое-то время, мы предложили неправильное свидетельство. We need to have an effective witness in our Christian lives. В нашей жизни у нас должно быть эффективное христианское свидетельство. Number 8. Biblical church government. Дальше, восьмое. Библейское церковное правление. Effective fellowship. Правильно. Эффективное общение. Пункт седьмой. Effective fellowship, friends. You know, and you can go back to this. You can go back to this verse in Acts chapter 2. И опять же мы можем обратиться к стихам из второй главы Деяний апостолов. Especially verse 46. А особенно 46 стих. Day by day, continuing in one mind in the temple, breaking bread from house to house, and they were taking their meals together with gladness and sincerity of heart. И каждый день единодушно пребывали в храме, и, преломляя по домам хлеб, принимали пищу в веселье и простоте сердца. And yet,
friends, within a few short years, within 20-25 years, what do we see in the church in Corinth, in 1 Corinthians 11? И буквально в последующие 20-25 лет, что мы наблюдаем в Коринфской церкви? То, что описано в 1 Коринфянам в 11 главе. Mm-hmm. Something's wrong, right? Что-то уже шло не так, правильно? Они приходили утром, садились, кушали, а потом хлебопроводили и не участвовали как там. Ну, там 11. Ага, right. Okay. Effective fellowship. Number 8. Как эффективное общение. Восьмой пункт. Biblical church government. Библейское церковное правление. And this is something else that we are going to look at later. И опять же вопрос о библейском правлении мы будем с вами о церковном правлении мы будем с вами обсуждать несколько позже. But for now, let's turn to 1 Timothy. А сейчас же откроем первое послание к Тимофею. Chapter 3. Третья глава. And we see the explanation of those who serve in the church. А здесь мы видим объяснение, пояснение. О том, кто несет служение в церкви. Now it's very interesting as you look at this, as you look at this list. Когда мы читаем этот перечень, you notice that these people who serve. Обратите внимание на то, что все эти служители have to be people of good reputation. Должны быть людьми с хорошей репутацией. There should be no evident scandal in their life. В их жизни не должно присутствовать никаких очевидных скандалов, никаких очевидных таких. They should be people who are even-tempered. Temperate. Where is it in what verse? Verse 2. Husband of one wife, temperate, prudent, respectable, hospitable, able to teach. Здесь говорится вот во втором стихе о том, что такой человек должен быть непорочен, одной жены муж, трезв, целомудрен, благочинен, честен, страннолюбив. What is he talking about here? Учителен. He's talking about someone. О чем он здесь говорит? Он говорит о человеке. Someone whose temper is even. He's not given to strong emotions up and down. Uh-huh. Well, tempered is after the husband and one wife. Well, yes. Трезв. Uh-huh. It's like sober here. Okay, that's sober. Sober, uh-huh. Even-tempered. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Oh, even-tempered. Uh-huh. То есть человек, здесь говорится о том, вот у нас он переведено как трезв, да, человек с таким самообладанием, с трезвым рассудком, человек, у которого эмоции не скачут вверх-вниз. Okay, and so we have that list for... С таким ровным эмоциональным настроем. And again, we will look at this more in depth later. И опять же, все это мы рассмотрим немного более подробно позже. Okay, number 9, spiritual power in ministry. Девятый признак, духовная сила в служении. Я видел руку. Okay. Девятый признак, духовная сила в служении. What does that mean? Что это означает? Come on, you know what this means. Но вы же знаете, что это означает духовная сила в служении. Мы догадываемся, но ты расскажешь, мы будем знать. Okay, no, friends. This talks about. This talks about having. Yes. It's dependent on God and not on my own strength. Это зависимость и упование на Бога, а не на собственную силу. Okay. Now for many that's a very fine line. Знаете, для многих вот эта грань упования на Бога и на себя очень тонкая. But we need to understand where our own physical abilities end and where the power of God has to supersede. Но мы с вами должны должны четко понимать, где заканчиваются наши физические возможности и где начинается сверхъестественное действие Божие, которое превосходит
всякую силу человеческую. Okay? There is no doubt in our minds that God has gifted us. У нас с вами нет никакого сомнения в том, что Бог одарил нас. He has gifted us with intelligence. Он наделил нас интеллектом. He has gifted us with creativity. Он наделил нас творчеством. Okay? But if we begin thinking that that qualifies us to do work that only He Himself can do, it becomes a problem. Но если это заставляет нас думать, что мы можем делать, совершать тот труд, который может на самом деле совершать только Бог, тогда возникает проблема. Often people say it's dangerous when we begin to correct God. Иногда люди говорят, что опасно, когда мы начинаем исправлять Бога. When we begin to think, I know better than God what is needed here. Когда мы начинаем думать, что я лучше Бога знаю, что здесь требуется. Okay? So, we need to be careful about that. Следовательно, к этому нужно подходить с осторожностью. And be dependent upon His power. И всегда уповать на Его силу. Personal holiness of life among the members. Следующий, 10-й признак – личная святость жизни членов церкви. Turn with me to личная святость жизни членов церкви. Turn with me to 1 Thessalonians. Давайте откроем первое послание к Фессалоникийцам. 4. 4 глава. Personal holiness, what we're talking about is we're talking about sanctification. Итак, когда мы говорим о личной святости, первое. Yeah. Когда мы говорим о личной святости, мы говорим об освящении. Okay. Someone read verses 1-5. Стихи с 1 по 5. 4 глава. Затем, братья, просим и умоляем вас Христом Иисусом, чтобы вы, принявши от нас, как должно вам поступать и угождать Богу, более в том преуспевали. Ибо вы знаете, какие мы делали вам заповеди далее. Заповеди от Господа Иисуса. Ибо воля Божия есть освящение ваше, чтобы вы воздерживались от блуда, чтобы каждый из вас умел соблюдать свой сосуд святости и чести, а не страсти и похотения, как и язычники, не знающие Бога, чтобы вы ни в чем не поступали. Достаточно. Okay. Friends, if there is not personal holiness in the lives of the members of a body, друзья, если в жизни членов тела отсутствует личная святость, it is like each person would represent a crack in the foundation of the local church. Получится, что в поместной церкви такие люди будут символизировать или олицетворять как бы трещины в фундаменте церкви. Okay. And what happens if enough cracks form in a foundation вот and it doesn't go unchecked? И вот представляете, если фундамент постепенно начинает трескаться, и это никто не видит, it all falls apart. В итоге, и никто не исправляет это, то в итоге фундамент рушится, и рушится то здание, которое на нем построено. Okay. So personal responsibility is very, personal holiness is very, very, very important. Поэтому огромное значение приобретает личная святость членов церкви. А вот здесь, вот, как ты думаешь, он предупреждает воздерживаться от блуда? Это здесь подразумевается только взаимоотношения мужчины и женщины, или же вот здесь еще подразумевается, то есть, ну как, блуд, как бы... Ну как, характерные особенности человека, или как можно, то есть блудить можно не только по отношению мужчины к женщине, да, вот, а ну как предательство, или вот блудодеяние чисто по отношению к истине. What is used in verse 3 here? Sexual immorality. Because he thinks it might be in some figurative sense, like spiritual
fornication. No, here the word is very clear. Mm-hmm. It's about men and women. It has to do with how we function in relationship to men. Здесь имеется в виду, говорит Кевин, половая безнравственность и имеет отношение только к сфере взаимоотношений мужчины и женщины. But it's not достаточно четко это выражено. It's every aspect of our personal life with regard to our sexual passions. Другими словами, каждый аспект нашей жизни в отношении наших половых желаний, плотских желаний. Because adultery happens not after the act, but in the mind as it formulates. Потому что мы с вами знаем, что блуд непосредственно имеет место не когда мы что-то совершаем, а когда он зарождается в нашем разуме, в нашем сознании. Okay, so there is a call, and it's really interesting. I mean, look at how he says that. He says that each of you know how to possess his own vessel in sanctification and honor. Потому что посмотрите, как интересно дальше он говорит, чтобы каждый из вас умел соблюдать свой сосуд в святости и чести. Okay, if you go back to Leviticus, where it talks about sexual sins. Если мы с вами обратимся к Левиту, там, где говорится о половой безнравственности. I mean, the list is huge. И о грехах, которые с этим связаны, то перечень грехов там достаточно внушительный. About how a person and what constitutes sexual sin. Там говорится о том, что составляет этот грех. And in that context, who is it against? И в данном контексте против кого это направлено? In Leviticus or here? In Leviticus. В Левите. Against the society of Israel. Father. Отца. Father's husband. Right? Father's husband. I mean father's wife. I mean father's brother. Брата отца. Okay. Against it. Грех совершается, наверное, по отношению к кому? Да, прелюбодеяние. Отца своего, если да, жену да, да. Его, если там с тёчкой стоит, то значит, наготу брата открыл. Right. Number 11, care for the poor. Давайте запишем 11-й пункт из признаков более чистой церкви. Забота о бедных. Okay. We demonstrate Christ. We demonstrate the love of God. Мы проявляем Христа, мы проявляем любовь Божию. As we care for the poor. Когда проявляем заботу о бедных. Now, there's a big difference between caring for the poor and what has become a very popular theme today in today's life. Eradicating poverty. Существует большая разница между заботой о бедных и тем, что стало сейчас очень популярным в современной жизни, это избавление от бедности. It's very interesting. Борьба с бедностью. It's very interesting to me that there are billions of dollars being spent on eradicating poverty. Буквально миллионы долларов тратится на триллионы долларов тратится на борьбу с бедностью. And yet, what did Jesus say? А Иисус что говорит? The poor you will always have. Бедные всегда будут. You will always have the poor. So why is it important here? От бедности нам не избавиться. Так почему это становится важным? That we care for the poor. Важным становится забота о бедных. Oh, come on, louder. Громче. Give me your ideas. Don't be afraid. Что вы думаете? Поделитесь своими мыслями, не бойтесь. If you're gonna have poor anyway, why bother? Если бедные будут всегда, тогда зачем бороться с бедностью? Зачем? Зачем бороться с бедностью? I don't know why we should eradicate the poverty if they're always be poor. Well, we should care for them, and that's what we should. Absolutely, do. Absolutely, because we are from Leviticus on, God always makes provisions for the poor. Потому что начиная с книги Левиты далее мы читаем и видим, что Бог всегда печется о бедных. He never says we're going to eradicate poverty. Нигде не дается нам утверждение о том, что мы некогда избавимся от бедности. But he does say
that as God's people, I want you to make provisions for the poor. Но Господь говорит, как народ Божий, я призываю вас заботиться о бедных. Okay? He says, when you glean your fields, don't glean to the very corners. А помните, когда он говорит, когда собираете урожай, оставляйте. When he says, when you harvest your grapes, don't harvest the ones that have fallen on the ground. Когда вы собираете виноград в виноградниках, не подбирайте тех ягод, которые упали на землю. He always wants God's people to be aware of the needs of the poor. Он всегда напоминает своему народу, верующим людям, народу Божьему, о том, что есть бедные люди, о них надо заботиться. But don't fall into the trap that says, with enough money we can eradicate poverty. Но, пожалуйста, не впадайте и не попадайтесь в ту ловушку, когда утверждается, что если у нас будет достаточно денег, достаточно средств, мы можем избавиться от бедности, вообще ее ликвидировать. Because that is a lie. Потому что это ложь. Okay. Ну, а в Библии сказано, что не ликвидируйте бедность, а помогайте бедным. Mm-hmm. Потому что бедность, она как приходит в жизнь человека по разным причинам. Mm-hmm. Absolutely. Absolutely. Если он все пропил, то... Yes. Yeah, there are a lot of different reasons why people have fallen into poverty, correct? Действительно, люди становятся бедными по самым разным причинам. Я... Я видел одного человека, который жаловался, говорит, вот мне не за что даже, говорит, туфли купить себе, вот ботинки купить, mm-hmm. Вот, потому что он купил две машины себе, и у него денег не хватило на ботинки. Он бедный. У кого-то суп жидкий, у кого-то бриллианты мелкие. Okay. Last thing, and then we take a break. Последние мысли, потом перемены. Love for Christ. Последний признак – это любовь к Христу. Now, this shouldn't even have to be listed, but it is. Мне кажется, что это должно само собой подразумеваться и вообще не включаться в перечень этих признаков. So let's но вместе с тем, этот пункт здесь есть, и давайте его запишем. Любовь к Христу. So let's look at 1 Peter 1. 1 Петра, 1 глава. Okay. And verse 8. 8 стих. 1 Петра, 1 глава, 8 стих. Yep. Которого не видевши, любите, и которого доселе не видя, но веруя в него, радуетесь радостью неизреченную и преславную. It's a sad statement, friends, but I have had people who have called themselves Christians. Мне прискорбно, друзья, об этом говорить, но я знал людей. And have said, которые называли себя христианами, I don't see Jesus in anything. И при этом утверждали, я не вижу Христа в чем-либо. Why do I need him? Зачем он мне нужен? And yet, at some point in their life, they prayed to receive salvation in Christ. Но вместе с тем, некогда в своей жизни, они же молились о том, чтобы Иисус пришел в их жизнь и даровал им спасение. They attended church. Они ходили в церковь. But this says, though we have not seen him, но здесь говорится как? We rejoice, right? And we believe. Да, не ви... сейчас еще раз. Которого не видевши, любите, и которого доселе не видя, но веруя в него, радуетесь радостью неизреченную и преславную. Our faith in Jesus is an unseen faith, right? Наша вера в Иисуса Христа – это невидимая вера, или вера в невидимое. And it's one of those wonderful paradoxes. Один из чудесных парадоксов. That says, even though we have not seen him, we love him. Который утверждает, даже несмотря на то, что мы не видим его, мы любим его. We don't need sight to have faith. Для того, чтобы иметь веру, зрение нам не нужно. Look at this list that you have in front of you. Давайте мы с вами просмотрим перечень. Is there anything you would add to it? Добавили бы что-нибудь вы в этот перечень? Могли бы вы что-нибудь сюда добавить? Okay, this is what I would ask you to do right now. Вот сейчас у меня к вам такое задание. These two groups merge. Вот эти две группы объединитесь. These two groups merge. И эти две группы объединитесь. And I would like you
with the use of your Bibles. Сейчас можете использовать Библии. To search and discover if there is anything else you would add to this list. Чтобы найти в Библии, может быть, какие-то дополнительные признаки к тем, которые мы уже имеем. Now understand that it might be close to what is already there. Конечно, эти признаки могут так или иначе отражать уже то, что здесь есть. But that's for you to discern and discover. Быть близкими по значению, но вам рассуждать и вам их искать. Let's do that for the next 10 minutes. Я даю вам на выполнение этого задания 10 минут. Come on. Merge, we'll come together. Чтобы они смогли и других научить. Смысл в том, что наша церковь в лидерах. Здесь более узкая. Наверняка исчерпывающий перечень вы все равно не составите, поэтому... Что составили, то составили. Возвращайтесь на свои места и сейчас нам расскажете. Can we have one representative from each group share what the group found? Как вы думаете? Наверное, лучше, если выступит один представитель от группы, правильно? Okay. So who's the representative from this group? От вашей группы кто будет выступать? Доброволец. Okay, Сергей from this group. И от вашей группы кто будет выступать? Okay. Let's give him your attention. Пожалуйста, внимание и послушайте внимательно Сережу. Мы давали 5 пунктов. Может быть, они все равно пересекаются, что-то уточняют. Молодцы вообще. Ну, первый – это миссионерский дух должен присутствовать в церкви. Okay. Без миссионерского духа церкви, ну, как бы никогда не... Если бы его не было, допустим, у апостолов, Бог не побудил их к этому, то они так бы и остались в миссионерской церкви до сих пор, и он бы об этом ничего не знает. Okay. Good. Вот. Потом ученичество должно быть в церкви. Yeah. То есть, иначе нет роста, то есть как бы нет научения словом, по сути. Tell us the scripture verses. Библейское обоснование можете привести? Стихи из Писания. Первый миссионерский дух это Матфея 28:19-20, Деяния 1:8. Okay. Вот. Ученичество, ну в принципе там как бы конкретно слово ученичество как бы сложно. Ну да, да. Вот, но опять же, тот же Титу, да, здравом учении, наставляй, первая глава Титу. Тимофея тоже там заботится о стаде. Кто научился от меня, передай верным людям, которые других могут научить. Да? Обязательно. А что там у нас еще? Третий пункт. Душепопечительство должно быть. Now, this is very important. The whole idea of discipleship is very important. Это очень важно. Вся мысль об ученичестве, сама идея об ученичестве очень важна. Because you hear from Paul, he says, do what I have done with you. Do what I have taught you. Потому что Павел призывает, поступайте, как я, поступайте подобно мне. Да, и кроме того, он говорит, поступайте так, как я научил вас. That's one of the best marks of a teacher-disciple relationship when the disciple can give testimony of the effect of his teacher's involvement and work in his life. Наилучшим признаком, наилучшим знаком эффективного взаимодействия между учеником и учителем является то, что ученик может засвидетельствовать о том, как учитель поучаствовал в его жизни и чему он его научил. Now, I wouldn't necessarily call these people my teachers, but I did learn some valuable things from the older people in my church in the first few years of my Christian life. За последние несколько лет христианской жизни я очень многому ценному научился у людей, которых не обязательно я назову своими учителями, но это те люди, которые многому меня научили. And it is amazing to me that young people, especially in today's church, think that the old people have nothing
nothing to teach them. Удивительно, что сейчас во многих современных церквах существует такое отношение у молодых людей, как будто бы люди опытные, пожилые, уже ничему не могут их научить. But what they may not have as far as intellect, they have inexperience. Вполне возможно, что в интеллектуальном смысле, в смысле знаний, действительно, молодые люди обладают знаниями, может быть, даже больше, чем люди более старшего возраста. Но у людей старшего возраста есть бесценный опыт, который они могут передать. Maybe I've shared this example with you. Возможно, я уже этот пример вам рассказывал. But there was a dear old woman in my church dying of cancer. Но в нашей церкви была такая очень дорогая мне сестра, которая умирала от рака. And she lived kitty corner. Not this way, but her house was right across the street from the church, but in this direction, not directly. Дом ее находился через дорогу от церкви, не прямо напротив церкви, а наискосок, так сказать. Okay. And because she was dying of cancer, to make it to church on Sunday, she'd have to leave her house a half an hour early. Но несмотря на то, что в церковь ей прийти, фактически для того, чтобы прийти в церковь, нужно было просто перейти через дорогу, это несколько метров, ей пришлось выходить за полчаса до начала служения, чтобы, прилагая колоссальные усилия из-за той болезни, которой она страдала, как-то добраться в церковь. And often I would see her. И я часто видел, as she arrived at church, and we would meet, and I would say, Frances, how are you today? Как она приходила в церковь, мы приветствовали ее, я спрашивала, ну как ты, Фрэнсис, сегодня поживаешь? And her answer was always the same. Она всегда давала один и тот же ответ. One more day to live for Jesus, Kevin. И еще один день живу для Христа, Кевин. Do you know how much that spoke to my heart? Вы даже не представляете, насколько это трогало мое сердце. She could have stood there and talked about her pain. Она могла там стоять и говорить о том, как ей тяжело и больно. She could have stood there and talked about how inconvenient her life was. Она могла стоять и говорить, насколько много неудобств в ее жизни приносит болезнь. But her answer was one more day to live for Jesus. Вместо этого она говорила и еще один день для Христа, Кевин. That I learned from that. И знаете, я извлек из этого урок. Меня это научило. Discipleship. Итак, ученичество. Next. Следующий. Третий – душепопечительство. Но мы его не смешиваем с общением, потому что общение еще, как бы, это не… Как бы оно должно обязательно присутствовать, фоном быть душепопечительство. А душепопечитель – это уже конкретные люди, которые, ну как, специалисты в этом вопросе. To minister to specific needs. Вот. Specific people ministering to specific yes. needs. Okay. Следующее – социальное служение. То есть мы рассматриваем как… Social ministry. Можно рассматривать как часть эффективного свидетельства, потому что внутреннее и внешнее, то есть отношение к, допустим, вдовам верующих людей и сирот, как бы, можно сказать, нет. Okay. So it's not just to the poor. И внешнее. То есть это не только забота о бедных. But to all people who have needs. Да, обо всех людях, которые имеют какие-то нужды. Плюс еще плюс внешнее, то есть мы, то есть два как бы, получается, два воздействия. Первое, то, что люди видят, что мы заботимся о ком-то, и как мы относимся друг к другу во время этой заботы. То есть, если мы, вот we это как бы, как показать любовь между братьями, если никто в церкви не приходит. То есть, внутри церкви это еще не так видно. А вот когда мы внешнее служение несем, и мы, люди смотрят, как мы общаемся друг с другом, и это вот дополнительно. Окей. Это социальное очень важно. But my warning is this. Но хотел бы предупредить вас. If you are not already showing that love toward each other. Если вы уже не проявляете эту любовь по отношению друг к другу. That's also going to be very evident to those around who see it. Тогда это также будет очевидно всем да. внешним. Конечно. То есть это не обязательно должно быть. Если этого so нет, то if it's not inside the church, оно не будет иметь силы. Не будет иметь силы. And, нет, но дело в том, что социальное служение это social довольно ministry is эффективное. Инструмент. Эффективное или неэффективное? Эффективное. Момент именно свидетельства. Tool of witness. Mm-hmm.
Mm-hmm. Можно говорить, свидетельствовать, рассказывать, а можно просто делать. We could share mm-hmm. a lot, but if we could just do something for people, mm-hmm. and it will bring more fruit than our sharing sometimes. But you do need to have both, right? Но вместе с тем необходимо сочетать и то, и другое, правильно? Свидетельство и добрые дела. Смотря когда. Иногда нужно говорить, иногда нужно делать, а иногда можно и говорить, и делать. Well, it depends on the situation. Sometimes you do, sometimes you mm-hmm. talk. И много есть примеров, когда люди просто ничего не говорили, а делали. Mm-hmm. И было намного больше эффективнее это, когда люди ходили, говорили, но ничего не делали. In the city of Tijuana, Mexico. В одном из городов Мексики. Tijuana. Tijuana, да. A very large percentage of the people live in the city dumps. Dumps is where they, where the city throws all its garbage. Ну да, похоже на трущобы. Большая часть населения живет в трущобах. Okay, and these people have had to eke out a living in these dumps. Eke out. Build a life for themselves. Ну, эти люди должны каким-то образом существовать, как-то строить свою жизнь в тех страшных местах, где они проживают. And once a week, we would go down to these people, and we would bathe their children. Один раз в неделю мы посещали этих людей, устраивали купание для их детей. We would treat their children. Well, we would treat anybody in the dump that had lice. Мы боролись с вшами. We would bring lunches to the children and food to the parents. Кормили обедами детей и приносили пищу для взрослых. And then we would try to ascertain what the needs of the people were. We would try to gather information about what needs needed to be met. И кроме этого мы собирали информацию, сведения о том, какие другие нужды и потребности у этих людей есть. I remember going into one house. Я помню, был однажды в одном доме. I mean, it was a shack, basically. Это был фактически сарай такой. And the toilet was a hole in the dirt that was dug in the corner of the inside of the house. Туалетом служила дырка в земле, которая была вырыта прямо внутри этого дома. Now we're not talking 3 meters. Яма, не дырка, прошу. We're talking centimeters. Мы говорим не о яме глубиной в 3 метра, мы говорим о яме буквально в несколько сантиметров глубины. And there was one house we went into where the young boy had fell and hit his face and a huge gash opened up on the side of his face. Однажды мы были в доме, где мальчик упал, и у него была очень серьезная рваная рана прямо на лице, на щеке. And when they opened up the bandage, the cloth that they put over his face, the whole inside of his cut was filled with fly maggots. Опарыши. И когда они приоткрыли, как бы сказать, эту рану, открыли эту рану для того, чтобы вложить туда антисептическую повязку, они увидели, что с внутренней части опарыши. Okay. Interestingly enough, the people said, no, don't clean them away. Don't clean the maggots away. Интересно, что люди настаивали на том, местные люди настаивали на том, чтобы мы не чистили, не промывали эту рану. Because the maggots are cleaning all the dead and infected parts of the cut away. Потому что они сами, вот эти опарыши, вот эти личинки, мух там и так далее, они сами оказывают какое-то там антисептическое действие, пожирая микробы и бактерии. But can you imagine the shock? Гной, ну, микробы, бактерии и так далее. Can you imagine the shock of seeing those things? Вот вы можете себе представить, что мы испытывали, когда вот это видели? So we would come and try to meet those needs. Итак, мы приезжали и пытались как-то удовлетворить вот эти нужды и потребности. And then we would come back in the middle of the week. А дальше приезжали еще раз в середине недели. Having invited these very same people to a Bible study. И приглашали этих людей на занятия по изучению Библии. And we always had a full house. И у нас всегда был аншлаг, всегда очень много людей приходило. Because we demonstrated our love for them. Потому что мы приезжали туда, мы пытались удовлетворить их нужды, и при этом проявляли свою любовь к ним.
And then they wanted to come and hear more about Christ. А они в ответ, видя это, хотели приходить к нам на изучение Библии и узнавать все больше и больше о Христе. Спасибо, Сергей. Есть еще? Окей. Последний. Ну, мы выделили апологетику, потому что на церковь наступают культы и гуманистическое мировоззрение, с другой стороны. То есть люди получают образование, естественно, они гуманистическое мировоззрение вместе с ним приносят его в церковь, и как бы не видят большой разницы. Absolutely. Для этого апологетика необходима. Абсолютно. Все, больше мы... Yep. Friends, people are hungry out there. Действительно, люди, внешние люди, испытывают голод. And if you're and if you do not know what you know and what you believe, there are others who are ready to tell these people what they need to know and what they need to believe. Если вы сами не утверждены в знании того, во что вы верите, если вы сами не имеете четких убеждений духовных, тогда найдутся другие люди, которые научат ненаученных и объяснят им совершенно другое учение. Спасибо. Вся логика, ты сказал, Сергей? Да-да, это был первый. Диана, пожалуйста. Don't be afraid to repeat. Вы можете повторяться, это не важно. Они все записали. Мы сейчас говорили. Первый пункт воспитания лидеров. Воспитание. Raising up leaders. What? Raising up leaders, okay. Это совсем другой какой-то оттенок от ученичества. It's not really discipleship. But there is some discipleship. But there is some discipleship involved, right? Ну понятно, что связь с ученичеством присутствует, и некая часть ученичества в этом есть. Да. Очень хорошо. Следующее удовлетворение нужд верующих. Meeting the needs of believers. What? Meeting the needs of believers. Okay. Вы же говорили о социальном служении. Я прослушала, что-то. Вот только что про опарышей. Комментарий как раз. Ну вот, я думаю, что лучше бы не забота о бедных, вообще забота о неверующих. Ну, а в следующий caring пункт – забота о верующих. Потому что могут быть люди не бедные, а у них, например, какие-то проблемы, разводы, там, ребенок умерший. Those who have done humanitarian work understand that there is a difference between meeting the needs of believers and unbelievers. Те, кто занимался гуманитарной работой, знают, что существует разница между восполнением нужд верующих и неверующих людей. Okay. You don't use one method or one formula for both. В том и в другом случае необходимо пользоваться разными методами, разными формулами. Because first and foremost, you have two different kinds of understanding. Потому что здесь два разных типа понимания. Okay. So, yes, this is a good delineation. Поэтому действительно очень важно разделять заботу о верующих и заботу о неверующих, восполнение нужд тех и других. Ссылки называть? Титу 3:14 это удовлетворение нужд верующих. И 1 Петра 4:10. Следующий пункт – это странноприимство. Странно? Hospitality, окей. 1 Петра 4:9-22. Затем активная миссионерская деятельность, деяние 13 со 2 по 3 стих. Now, let's go back to hospitality, friends. Вернемся к странноприимству. You know, I hear that word, what is it, гостеприимство. Гостеприимство. Принимаем гостя. And it seems like a very easy thing, right? Знаете, с виду кажется, что все очень просто. But why is it necessary? Но почему оно важно? Почему мы его отмечаем? Because it's not that easy. Потому что не так легко. Okay? There are people who don't like having to give of themselves to others. Проявлять гостеприимство. Есть люди, которым не очень нравится делиться своим временем и своим жилищем с другими людьми. Okay? Yeah, I've got 10 minutes. Yeah, come over. I've got 10 minutes. Иногда люди рассуждают так: ну что, у меня есть 10 свободных минут, приходи, поговорим. Or else you say, oh, sure, come over.
Или иногда говорим: да, конечно, приходи. And the whole time they're there, you're looking at the clock. И каждый раз, когда, но при этом, при всем, пока у тебя сидит гость, ты постоянно смотришь на часы. Okay? Hospitality is more than that, friends. Странноприимство или гостеприимство включает в себя больше, чем то, о чем я сейчас сказал. It's just opening up your arms and saying, you are welcome here. Это означает, что вы говорите человеку: добро пожаловать. Without any limitations of time or energy. Без установления всяких ограничений на время и без расчета своих сил. Okay? You don't say, okay, I've been hospitable enough. Нельзя так сказать: ну все, я гостеприимство проявил, достаточно, хватит. Okay? Very important. Да, пора и честь знать, очень хорошо. Последнее – это апологетика. 1 Петра 3:15, Good, good. Okay, now, there's a warning here. Итак, предостерегаю вас. It doesn't matter whether or not your church is new or has been around for 50 years. Неважно, в какой церкви вы несете служение, новая эта церковь или церковь существует уже на протяжении 15 лет. As we said, there are no perfect churches. Как мы уже с вами отмечали, совершенных церквей не бывает. We also have to understand that not every church is going to fulfill these lists fully. И мы все с вами понимаем, что церковь не сможет на все 100% исполнять все, о чем мы сейчас говорили. But we need to strive to make sure that our churches include a balance of all of these. Но при этом нам необходимо стремиться к тому, чтобы в наших церквах существовало равновесие, существовал баланс между теми вещами, которые мы сейчас перечислили. And maybe it will not be part of your church today. И возможно, какие-то признаки в ваших церквах сегодня отсутствуют. But it should be part of your church in the future. Но в будущем они должны появиться и существовать. Okay? Now, what does that say to us? О чем это нам говорит? Grudem has a very good quote here. Grudem здесь очень хорошо высказывается по этому поводу. Our obligation is not to find the purest church. Мы с вами должны не искать самые чистые церкви. There is no such thing. Наичистейших церквей не бывает. And any church who says they are the purest church. И любая церковь, которая утверждает, что она является самой чистой, has a problem. Это проблемная церковь. В ней что-то не так. The idea is not to find the purest church, but it's to find the true church. Главное — найти не самую чистую церковь. Главное — найти истинную церковь. So if we take everything that we've talked about with regard to the nature and the purpose and the marks of the church. Если мы с вами примем во внимание все, о чем мы говорили, а именно о природе церкви, о назначении церкви, о признаках и целях. We should have found the true church. Мы должны найти именно истинную церковь. Any questions? Есть какие-то вопросы? Is there a time when we should separate from the church? Бывают ли случаи, когда мы должны отделиться от церкви? Is there a time when the situations in the church dictate that? Sorry, friends, I don't agree with you. We need to separate. Бывают ли такие ситуации, когда мы можем сказать: извините, ребята, здесь я с вами не согласен, и я ухожу? Okay, Grudem gives three reasons for separation. В учебнике Грудема перечисляются три причины отделения от церкви. Doctrinal reasons or concerns. Первая категория причин — это доктринальные причины. Reasons of conscience. Дальше — это вопросы совести. And practical considerations. И третье — это практические соображения. Okay. Separation from church. Итак, отделение от церкви. Now, obviously, well, actually, for me, the obvious example has to be Martin Luther. Очевидный пример, по крайней мере для меня, это Мартин Лютер. Now, as we established yesterday, it was never Martin Luther's desire to separate from the Catholic Church. Утверждали вчера, Мартин Лютер не намеревался отделяться от католической церкви. He just wanted to correct
the problems that he saw in the church. Он просто хотел исправить те ошибки, которые он видел в церкви, не отделяясь от них. Okay, but he didn't want to start a new denomination. Но он не собирался и намеревался основывать новую деноминацию. And then what happened? И далее что произошло? The Catholic Church excommunicated him. Католическая церковь решила его отлучить. Okay, and we have seen examples of that at different moments in our history. И в разные моменты на разных этапах истории мы видим подобные примеры. Where men, as they came to an understanding of the truths of scriptures, tried to correct the mistakes of the church, only to find themselves at odds with the church. Когда люди, которые видят какие-то ошибки, какие-то проблемы в церкви, пытаются реформировать, церковь пытается исправить эти проблемы и ошибки, у них возникают проблемы с церковью, возникает трение между церковными властями и этими людьми. А если он что-то свое внести, можно сказать, он с его точки зрения тоже он как бы исправляет, но с точки зрения церкви он говорит, это ты свое приносишь. What if the church perceives it as this man is bringing something else into the church, some of his personal convictions into the church, and that's how the church gets opposed to it. Oh, you know, people are much too quick to brand heretics. Конечно, людям свойственно очень быстро ставить на человека ярлык, вешать на человека ярлык, еретик. The charge of heresy, in many cases, has a political motive behind it. Обвинение в ереси очень часто это несет в себе политический мотив. Martin Luther was writing against accepted traditions and practices in the Catholic Church. Мартин Лютер выступал против принятых традиций в Римско-католической церкви. That had no basis in the Bible. Это были те традиции, те практики, которые не были, не имели библейского обоснования. An example is the worship of relics. Пример, например, поклонение мощам. Okay. It's written that that if a person were to revere, in other words, worship a particular relic, it would buy them a freedom from purgatory. Relic is the remains is the remains of the saints. The nail of a cross, the splinter of the same cross, the bones of a saint. Под не знаю русский термин поклонение не только мощам, но и поклонение всевозможным другим объектам, святыням. Поклонение святыням. Ну, то, что в католической церкви воспринимается как святыня, это может быть часть креста или что-то еще. Поклонение всему этому. И они придерживаются такого убеждения, что если ты этому поклоняешься, ты можешь... Purgatory is where you get cleansed, right? Purgatory is like the halfway point between earth and heaven. То это может освободить тебя от чистилища, предположим, да? Okay, for example. Которое является собой полпути между небом и землей. 3 years ago. Например, 3 года назад. They paraded through Kursk the bones of the man who this church is named after. В Курск был привезен ковчег с мощами Серафима Саровского. Этот ковчег проносили по всему городу. And not long ago, I think it was in the fall. Я совсем недавно, мне кажется, что это было осенью. The hand of Десницу Иоанна Крестителя тоже привозили. Was paraded through the streets and brought down here to the big church cathedral. То же самое принесли по улицам города, по центральным, и поместили в соборе на Красной площади. Now, what was the reason for that? Зачем все это делалось? Какова причина? I heard that if you looked at the bones, your sins would be cleansed. Я слышал такие объяснения. Если взглянуть на мощи, если взглянуть на десницу, то ты очистишься своих грехов. Okay, it's these kinds of things, friends, that have no basis in Scripture. Вот все такое, что не имеет обоснования в Священном Писании.
Okay, and these are some of the historical examples of why eventually people separated themselves. Вот это и есть исторический пример, объясняющий, почему в конечном итоге некоторые люди отделялись от церкви. Now, interestingly enough, there really is no biblical foundation, unless you want to go to a Second Corinthians. Интересно, что библейского обоснования нет, если, конечно, не обратиться к. Where Second Corinthians 4? Ко второму Коринфянам. Or о четвертой главе. Don't be connected with unbelievers or have nothing to do, or. Они. Шестая, по-моему. Okay, yeah. Как там? Не имейте ничего общего с неверующими, не преклоняйтесь под ярмо, да, с неверующими. Okay. Now some people have said, well, if the church is teaching wrong doctrine, then they must be unbelievers, and they use that verse out of 2 Corinthians as their defense. Некоторые люди утверждают, что если в церкви преподаются ложные учения, then they use the verses out of Second Corinthians as their defense for separating. То это люди неверующие, и на основании вот этого приведенного стиха из Писания люди отделяются от такой церкви. But what are we told about people who have false practices in a church? А что нам говорится о тех людях, которые практикуют лжепрактики в церкви, преподают лжеучения в церкви? In 1 Corinthians 2, we say, call these people on their sin. Как нам должно с ними поступать? Во втором послании к Коринфянам нам говорится, call these people. Call these people on their sin. I mean, confront them on their sin. Обличите их в этом грехе. Okay, and if necessary, separate them from the church. А если есть в этом необходимость, отделите их от церкви, отлучите их от церкви. Now, with regard to false teachers, что касается лжеучителей, go with me to second John. Давайте обратимся ко второму посланию Иоанна. And someone read verse 8 through 11. What chapter? Second John. There's only one chapter. Второе послание Иоанна. И прочтите стихи, verses. Verse 8 through 11. С 8 по 11. Наблюдайте за собой, чтобы нам не потерять того, над чем мы трудились, но чтобы получить полную награду. Всякий, приступающий учение Христова и не пребывающий в нем, не имеет Бога. Пребывающий в учении Христовом имеет и Отца, и Сына. Кто приходит к вам и не приносит всего учения, того не принимайте в дом. И не приветствуйте его, ибо приветствующий его участвует в злых делах его. Okay. He says, don't even welcome the man into your house. Здесь написано, что мы не должны принимать такого человека даже в дом. Okay. And we have had situations like that here at Emmanuel Church, where someone has come in with their own agenda, and it's not Christ's agenda, and we have asked them to leave. В своей церкви Эммануил сталкивались с такими ситуациями, когда к нам приходили люди со своим учением, пытались привнести здесь свое учение, и мы просили их покинуть церковь и уйти. Now, for the individual, separating themselves from the church is truly a last resort. А если человек намеревается отделиться от церкви, это действительно такая крайняя мера. Either the leadership refuses to listen. Получается, что либо руководство церкви отказывается послушать его. And it was the case in Martin Luther's, right? I mean, even though he was excommunicated, the church did not change until several centuries later. С Мартином Лютером именно так и произошло. Он пытался донести свои убеждения до властей церкви, но его не послушали, отлучили, и только спустя некоторое время произошли какие-то изменения. But it was only at the end of his life that Martin Luther conceded that the Catholic Church was not a true church. Но только в конце своей жизни Мартин Лютер признал, что Римско-католическая церковь не является истиной. Okay.
But we don't separate ourselves from the church as a first resort. It is always. Но нам не нужно отделяться от церкви при первой возможности, при первом несогласии. Это действительно крайняя мера, на которую мы должны пойти. Okay. And this is also a warning to us that we must also understand doctrine. Это также нам предостережение о том, что мы должны понимать вероучение, мы должны понимать доктрину. If leaders in the church go astray. Если руководители церкви отклоняются от здравого учения, it's because the members of the church have allowed them to do so. То это только потому, что члены церкви им позволили отойти от этого учения. Okay. Being a member of a church has great responsibility to it. Быть членом церкви значит иметь большую ответственность. And we will look at that more as we go into church governance. Мы более подробно этот вопрос разберем, когда будем рассматривать вопрос о правлении церкви, о церковном правлении. Okay. Any questions? Вопросы есть какие-нибудь? Agree, disagree? Согласны, не согласны. С тем, чтобы руководители отходили. Естественно. You guys are too easy. Okay. Well, since we have the time, let's move on then to matters of conscience. Теперь второй вопрос. Еще одна причина для разделения, а для отделения от церкви – это вопросы совести. Now, what happens if one of your pastors comes to you and says, you shouldn't be, one of the elders comes to you and says, you shouldn't be preaching that. А что происходит, если к вам в церкви подходит один из старейшин и говорит, тебе об этом проповедовать не надо? I was at a church. This would have been back in 1999. Мне довелось быть в церкви в 1999 году. And I chose a passage out of Galatians. Я выбрал отрывок из послания к Галатам. Talking about Christian liberty. Где говорится о христианской свободе. It is for liberty, it is for freedom, that Christ died. Именно за эту свободу и ради этой свободы умер Христос. Very obvious passage. Вполне очевидный отрывок, вполне очевидная и ясная мысль. And yet at the end of the message. И вместе с тем, в конце проповеди. The elder of the church stood up. Пресвитер церкви встал. And said. И сказал. Freedom is good. Liberty is good. Свобода – это хорошо. But you can't have too much of it. Но слишком много свободы – это плохо. Now, where in that passage does he find that? Интересно, как он извлек такую мысль из данного отрывка? That is a man-centered way of thinking. Это наверняка человеком придуманная мысль. And then at that point, the person has to decide, do I stay or do I go? Именно в такой человек, в такой момент человеку приходится принимать решение, остаться мне или уйти. Okay. The first church where I pastored. Первая церковь, которая нес служение пастора. And again, we're gonna go into this in a practical sense in Rick Warren's. Чем мы будем обращаться к этому с более практической точки зрения, когда будем разбирать Рика Уоррена. But this person wasn't even a leader in the church. Но этот человек даже не относился к числу лидеров церкви. But they felt themselves to be a leader in the church. Просто он так себя ощущал, он считал себя лидером. They said, I was born in this church. Он сказал, я здесь родился. I grew up in this church. Вырос в этой церкви. And you are not going to teach me anything contrary to what I'm accustomed to in this church. Так что нечего учить меня чему-то, к чему я не привык. And at every turn, in every sermon, there was always debate from this person. И каждый раз, во время каждой проповеди, этот человек вставал и спорил. Friends, at some point in time, because I was not able
to preach the full counsel of the Bible, because this person fought me at every turn. Right during the sermon? Well, after the sermon. But in my heart of hearts, I thought, do I stay or do I go? И вы знаете, в какой-то момент времени мне пришлось принять... Я вынужден был принять решение оставаться в этой церкви или уйти, потому что после каждой проповеди этот человек приходил и выражал свое недовольство, критиковал и так далее и тому подобное, и не давал мне в полной мере, с полной силой проповедовать Слово Божие. And not only would that person come to me, but they would begin talking to others and trying to build a little army. Мало того, что этот человек подходил ко мне и выражал свое недовольство, он еще и пытался подговорить членов церкви, собрать на свою сторону некую армию, чтобы выступить против. Okay. Friends, at that point, you have to decide, do I remain or don't I remain? Вот это как раз тот момент, когда приходится принимать решение, быть или не быть, оставаться или уходить. Now the end of the story is actually rather interesting. Интересен конец всей этой истории. It was the members of the church themselves that came together and told this person to either quiet down or leave. Сами члены церкви в один прекрасный момент собрались, подозвали его и сказали: либо ты прекращаешь это делать, либо ты покидаешь церковь. That person left. И он ушел. Okay. But I really was coming to the point after my first 3 years there of trying to decide what do I do? Do I stay or do I remain? Но в этой церкви я прослужил 3 года, и в конечном итоге, через 3 года, я осознал всю реальность возможности того, что я могу уйти из этой церкви. Now again, I'm not saying that every time somebody disagrees with you, you decide to pack your bags and leave. Опять же, я не пытаюсь вам сказать, что если кто-то вдруг в церкви с вами не согласен, вы тут же собираете сумки и уходите. Okay. I mean, there is wisdom in hearing other people's words, other people's advice. Нужно с мудростью подходить к критике и к советам других людей. But if the person is only there to argue with you, но если на собрание приходит человек с одной единственной целью поспорить с вами, and it's obvious that their purpose is to prevent you from completing your task, и абсолютно очевидно, что он всеми силами старается не допустить того, чтобы вы совершили, выполнили свою задачу, then you might need to. Then you might need to separate yourself from them. Тогда, возможно, вам нужно покинуть эту церковь и отделиться от нее. Okay. Third, practical considerations. Третье, практические соображения. Now, practical consideration is kind of a foggy point. Практическое соображение представляет собой такой некий туманный пункт. Okay, because what you don't have here is you don't have problems doctrinally or theologically. Потому что здесь речь не идет о доктринальных или богословских проблемах. But practical considerations is this a place where I can develop and grow? А здесь речь идет вот о чем. Могу ли я в этой церкви развиваться и расти? A practical consideration is, am I being encouraged in my Christian faith to develop myself as a minister or a servant? Ободряет ли меня в моем христианском служении и способствует ли моему росту как христианина и как служителя? A very good practical example is my own home church. Очень хороший практический пример вот этого третьего пункта – это церковь, в которую я ходил. For the first 10 years of my life in that church, первые 10 лет моей жизни в той церкви, our pastor was committed to nurturing future leaders and servants. Пастор был посвящен взращиванию будущих лидеров, воспитанию будущих лидеров и служителей. His sermons were full of the necessity to have an outward look with regard to missions and evangelism. В своих проповедях он постоянно делал акцент на миссионерской деятельности и на благовестии. Discipleship was high on his priority. Ученичество было одним из главных приоритетов. From the pulpit, he said,
My vision for this church is that within the next few years we send out 10 missionaries to the mission field. С кафедры он заявлял, что в будущем он видит, что церковь пошлет 10 миссионеров в разные регионы для основания новых церквей. Okay, he had a vision that God's people be active in God's work. Его видение заключалось в следующем: народ Божий должен активно выполнять, совершать Божий труд. And then God called him away. Далее Господь призвал его к другому, отозвал, так сказать, от этого служения. Господь призвал его нести служение в другой церкви. And the church searched for a new pastor. Церкви нужен был новый пастор. And the new pastor had no passion for missions. И этот новый пастор совершенно не имел дерзновения по миссионерской деятельности. He had no passion for ministry in general. И вообще относительно служения. He just wanted to come and preach his sermon, get his salary, and leave. Все, что его интересовало, это прийти, выступить с проповедью, сказать проповедь, получить поддержку и отправиться домой. And all of a sudden, people who had been very active in ministry in the church found that their lives were just drying up. И очень вскоре те люди, которые активно несли служение в церкви, стали обнаруживать, что они как-то усыхают в своем служении. That church, when I left that church, there were 1,200 people attending that church every Sunday. Когда я оттуда уезжал на воскресное служение, в церковь приходило около 1200 человек. The missions budget for that church was $2 million a year. $2 million в год в церкви тратилось на миссионерскую деятельность. Within 2 years. За 2 года. The membership of that church went down to 500. Членство в церкви сократилось до 500 человек. The missions budget now at that church, they are fortunate if they collect $100,000 a year. $100,000 a year. Uh-huh. It went from $2 million to $100,000. Средства, расходуемые на миссионерскую деятельность, тоже очень резко сократились. Очень даже хорошо считается, что прекрасно, если они набрали на эту деятельность где-то $100,000, если учесть, что первоначально на эти нужды выделялось $2 million. There's a warning here, friends. Здесь нам дается предостережение. Separation from a church always has its results. Отделение от церкви не проходит бесследно и всегда влечет за собой определенные последствия. You cannot leave a church without the church feeling that tear or that split. Невозможно уйти из церкви так, чтобы церковь не почувствовала вот это отделение. You may have problems with the pastor. Возможно, у вас не все так гладко, ваши взаимоотношения протекают с пастором. You may have problems with the message. Возможно, у вас имеются претензии к проповедуемому слову. You may have problems with the ministries or the lack of ministries that are going on in the church. Возможно, у вас есть определенные претензии к тем служениям, которые имеются или которых нет в церкви. But the call of the believer is always not to run, but to face those challenges. Но верующий призван не бежать от трудностей, а сталкиваться с ними лицом к лицу и пытаться решить их. But if you do leave, leave for the right reasons. Но если вы уходите, если вы принимаете решение отделиться, пусть у вас будут правильные на это причины. Leave with the right attitude. И делайте это с правильным отношением. And leave only after you have poured prayer into that decision. И делайте это только после усердной молитвы по данному вопросу, по данной проблеме. Okay. Now, of course, as I've said, if we understand the marks and the signs of the church. И как я уже отметил, если мы правильно понимаем признаки церкви, and the,
nature of the church, природу, цели, назначение, then we go far to avoid things like separation from тогда the church. Мы сделаем все необходимое для того, чтобы предотвратить появление причин для разделения в церкви. Any questions? Вопросы есть? Нам не безразлична современная церковь, и у нас есть что ей предложить. Весь ресурс на сайте tvseminary.com. Ищите нас в поисковых системах по запросу TV-семинария.